была беременна, она рассказала мне о позах, которые ускорили ее роды. Ну давай попробую. Хотя чувствую, я уже и так нагибалась до этой дурацкой ситуации. Начнем с легких дыхательных упражнений. Прости, я не могу ни о чем другом думать, кроме твоего плоского живота. О, спасибки. Иди надень на себя что-нибудь, зараза. Так, давай вниз. И вверх. И вверх. Дело не в проблеме со слухом, знаешь ли. Она убрала телефон. Улыбочку.